Всем привет! Меня зовут Апетрий Руслан, и это мастерская AirTuning. Сегодня к нам пожаловал Viper Active с такими проблемами. У него очень сильно шумит цепочка и клапана. Натяжитель порван, и будем чинить. Сейчас я покажу, как это выглядит с моей стороны. Запускаю. Очень сильный грохот с мотора. Заметно, что все натяжители уже свое отработали. Сейчас приступим. Чтобы добраться до цепи, нужно снять эту крышечку. Эту. Она откручивается с другой стороны. Болт на 10. Сняли мы эту крышку. Она держалась вот на таких нештатных болтах. Какие-то квадратные, непонятно. С двумя шайбами. Будем все менять. Вот как выглядит все это без крышки. Все тут грязно. Все нужно мыть. Я хотел просто ради прикола показать, какими же были все эти натяжители, успокоители в моторе. Это даже смешно. Как же она должна быть? Она должна быть как звездочка. Ну, дайте я покажу. Вот это и есть она. Вот эта втулочка. Уже свое отработала. И под замену звезда. Сальники на звезде под замену. Ну и все пока. Что же нам нужно сделать, чтобы сменить звезду маслонасоса? Поизвините. Для этого нам понадобится с другой стороны открутить 4 болта самого маслонасоса, чтобы мы могли протолкать звезду в ту сторону и ее открутить. Потому что она упирается в эту часть картера, если ее немножко не затолкать туда, и мы ее так не высунем. Сейчас я покажу те болты. Вот эти. И мы для этого принудительно сняли эту крышку, что тут сидела, из сцепления, бо не могли добраться до маслонасоса. И маслонасос был забит немножко, но это ничего. Теперь он нормально все качает. Так, что мы делаем дальше? Мы будем производить чистку воздушного фильтра и впитывание его маслом. Для этого нам нужно открутить 4 болтика на фигурную отвертку. Тут у нас резьбы нету совсем. Болты штатные. Как видно, заводские. Тут у нас пыльно. Фильтр совсем сухой. Масла в нем нету. Тут опять же пыль.
что мы делаем? Берем промывочный пистолет от компрессора и хорошо продуваем бензином. Всю пыль продули. Теперь вторую часть. Все. Теперь моем в бензине поролон. Для этого нам нужен обычный бензин 92 и что-то, в чем может он литься. Хорошо пропитываем бензином, не жалеем. Теперь нам нужно обычное масло. Я пользуюсь дизельным. Нужно его хорошо в масле пропитать. Потому что масло сдерживает всю пыль, и она не идет в карбюратор. Если ее не пропитывать маслом, она будет пропускать пыль, и она попадет в карбюратор, из карбюратора в камеру сгорания. И это будет жрать кольца, портить поршневую группу. Масло не жалеем. Теперь хорошо ее. Все, стиснули масло. Ставим обратно. Ставится все это обратно по принципу, который мы разбирали. Опа, забыл сеточку. После мойки бензином поролон немножко растягивается. Его нужно вставить сюда, чтобы он хорошо входил. Так, теперь вторую часть. Тут резьбы порваны, но все равно нужно все хорошо закрепить. Закрутили мы эти болты, поставили успокоитель. Так, тут закручиваем сильно, но не перестараемся. Теперь ставим этот натяжитель. Он ставится через низ катера. За ним идет пружина и болт. Закручивается ключом на 14. Когда закручиваем этот болт, главное не перестараться, а то можно разорвать резьбу.
Теперь ставим это натяжитель. Он у нас был тут острый. Мы его немножко расточили, чтобы он не рвал подушку успокоителя. Теперь нам нужно поменять этот сальник. Для этого его отсюда достаем. Он нам больше не понадобится. Можно чем угодно. Достали. Это место нужно немножко очистить тряпочкой. И теперь ставим новый сальник. Можно его чем-нибудь протолкнуть. Все, новый сальник на своем штатном месте. Закрутили мы эти два болта. Один из них тут уже не штатный. Штатных у меня не было, чтобы я смог его нормально закрутить. Теперь нам нужно поставить цепь от стартера и звезду на караване. Вот эту звезду и цепь. Потом я вам покажу. Поставили мы все на место. Новые натяжители. Цепь новая. Звезда новая. Сальники новые. Все новое. Теперь ставим крышку. Так, поставили мы эту крышку на место. Теперь осталось прикрутить нормально карбюратор. После того, как мы его почистили, мы его еще не поставили. И воздушный фильтр. Патрубок тут не родной. Сказал хозяину, что купить новый, но он отказался. Сказал, что с этим не едет. Ну, поставим с этим. Наконец-то мы закончили этот вайпер. Это нечто. Заводим. Можете заметить, что того шума уже нету. И все хорошо. Все, кому понравилось это видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем пока.